Игнат Тихонович, молитесь. Боже, будь милостив ко мне грешному. Создавай меня, Господи, помилуй меня. Бесчисленно грешил, Господи, прости меня грешного и помилуй. Достойно есть якобы истину, блажить тебя Богородицу пресноблаженную и пренепорочную, и Матерь Бога нашего, честнейшую Херувим и славнейшую, воистину Серафим, без истления Бога, Слово рожившую сущую, Богородицу тебя величаем. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, благослови. Воскрес из мертвых, Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, молитву ради пречистой Твоей Матери и силы честного животворящего Христа, святых ангелов наших хранителей, всех ради святых, помилуй и спаси нас, яко благ еси человека любит. Аминь. Боже, будь милостью ко мне грешному. Создавай меня, Господи, помилуй меня. Бесчисленно согрешил, Господи, прости меня грешного и помилуй. За молитвы святых Отец наших, Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе всяческих ради. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе всяческих ради. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе всяческих ради. Боже, очисти меня грешного, яко не корижи благое сотвори пред Тобою, но избави меня от лукавой, да будет мне воля Твоя. Да неосужденно отверзу уста мои недостойно, восхвалю имя Твое святое, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Царю небесный, утешителю души истины, и же везде сые и вся исполняя, сокровища благих и жизни подателю, прийди и вселись овны, и очистины от всякие скверны, и спаси блажи души наши. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас. Господи, очисти грехи наши. Владыка, прости беззакония наши. Святый, посети и исцели немощи наши имени Твоего ради. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да придет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный дашь нам днесь, и остави нам долги наши, яко же и мы оставляем должником нашим. И не веди нас в искушение, но избави нас от лукавого, ибо Твое есть царство, сила и слава во веки. Аминь. Восставши от сна, припадаем Тебе блажь, ангельскую песнь вопием Тебе сильный. Свят, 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 если Боже, Богородицу, и помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу! Отодрая сна, возвик вместе, Господи, умы просвети и сердце, уснемо и отверзи, во ежепети Тебя, Святая Троица! Свят, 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 и си Боже, Богородицу, и помилуй нас! И ныне и присно, и во веки веков, аминь! Внезапно судья приидет, яко его же деяния обнажатся, но страхом зовем полуночи. Свят, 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 если Боже, Богородицу, и помилуй нас. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Основа ста, благодарю Тебя, Всесвятая Троица, яко многера Твоя благость и долготерпение, не прогневался на меня ленивый и грешного, не погубил меня с беззаконием моими, но человеколюбствовал еси обычно, и в нечаянии лежащего воздвиг мне еси. Воеже утренните, славословите державу Твою, и ныне, Владыка, просвети мои очи мысленные, отверзи мои уста, поучайте со совесем Твоим, и разумейте заповеди Твоя, и творите волю Твою, и пейте Тебя во исповедание и сердечным, и воспевайте все святое имя Твое, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Придите, поклонимся Цареве нашему Богу. Придите, поклонимся Христу Царю и Богу нашему. Придите, поклонимся и припадем к самому Господу Иисусу Христу, Царю и Богу нашему. Девятый псалом. Буду славить Тебя, Господи, всем сердцем моим, возвещать все чудеса Твои. Буду радоваться и торжествовать о Тебе, петь имени Твоим Всевышний. Когда враги мои обращены назад, то притнутся и погибнут при лицом Твоим. Ибо Ты производил мой суд и мою тяжбу. Ты воссел на престоле судья праведный. Ты вознегодовал на народы, погубил нечестивого, имя их изгладил на веки и веки. У врага совсем не стало оружия, и города Ты разрушил, погибла память их с ними. Но Господь пребывает вовек, Он приготовил для суда престол свой, и Он будет судить вселенную по правде, совершит суд над народами по правоте. И будет Господь прибежищем угнетенному, прибежищем во времена скорби, и будут уповать на Тебя знающие имя Твое, потому что Ты не оставляешь ищущих Тебя, Господи. Пойте Господу, живущему на Сионе, возвещайте между народами дела Его. Ибо Он взыскивает за кровь, помнит их, не забывает вопли угнетенных. Помилуй меня, Господи, воззри на страдание мое от ненавидящих меня. Ты, который возносишь меня от врат смерти, чтобы я возвещал все хвалы Твои во вратах чрева Сионовой. Буду радоваться о спасении Твоем. Обрушились народы в яму, которую выкопали. В сети, которую скрыли они, запуталась нога их. Познан был Господь по суду, которого Он совершил. Нечестивый уловлен делами рук своих. Да обратятся нечестивые в ад, все народы, забывающие Бога. Ибо не навсегда забыт будет нищий, и надежда бедных не до конца погибнет. Восстань, Господи, да не преобладает человек, да судятся народы перед лицом Твоим. Наведи, Господи, страх на них, да знают народы, что человеки они. Для чего, Господи, стоишь вдали, скрываешь себя во время скорби? По гордости своей нечестивый преследует бедного, да уловятся они ухищрениями, которые сами вымышляют. Ибо нечестивый хвалится похотью души своей, корыстолюбец ублажает себя. В надмении своем нечестивый пренебрегает Господа, не взыщет. Во всех помыслах его нет Бога. Во всякое время путь его гибельный, суды твои далеки для него. На всех врагов своих он смотрит с пренебрежением. Говорит в сердце своем, не поколеблюсь, в рот и рот не приключится мне зла. Уста его полны проклятия, коварства и лжи, под языком его мучение и пагуба. Сидит в засаде за двором, в потаенных местах убивает невинного. Глаза его подсматривают за бедным, подстерегает в потаенном месте, как лев в логовище, подстерегает в засаде, чтобы схватить бедного, хватает бедного, увлекая в сети свои, сгибается, прилегает, и бедные падают в сильные когти его. Говорит сердце своем, забыл Бог,
закрыл лицо свое, не увидеть никогда. Восстань, Господи Боже мой, вознеси руку твою, не забудь угнетенных. Зачем нечестивым пренебрегает Бога, говоря сердце своем, ты не взыщешь? Ты видишь, ибо ты взираешь на обиды и притеснения, чтобы воздать твоей рукою. Тебе предает себя бедный, сироте ты помощник. Сокруши мышцу нечестивому и злому, так, чтобы искать и не найти его нечестие. Господь царь навеки, навсегда, исчезнут язычники с земли его. Господи, ты слышишь желания смиренных, укрепи сердце их, открой ухо твое, чтобы дать суд сироте и угнетенному, да не устрашает более человек на земле. 10 псалом. На Господа уповаю, как же вы говорите душе моей, улетай на гору вашу, как птица. Ибо вот нечестивые натянули лук, стрелу свою приложили к тетиве, чтобы во тьме стрелять в правых сердцем. Когда разрушено основание, что сделает праведник? Господь во святом храме своем, Господь престолов на небесах, очи возрят, вежды его испытывают сынов человеческих. Господь испытывает праведного, а нечестивого и любящего насилие ненавидит душа его. Дождем пролет он и нечестивых горящие угли, огонь и серу, и палящий ветер, их доля из чаши. Ибо Господь праведен, любит правду, лицо его видит праведника. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, аллилуйя, слава тебе, Боже! Аллилуйя, аллилуйя, слава тебе, Боже! Аллилуйя, аллилуйя, слава тебе, Боже! Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй! Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Многомилостивый и всемилостью Божий мой, Господь Иисус Христос, по великой любви ты сошел и воплотился, чтобы спасти всех. И снова, Спаситель, молю тебя, спаси меня по благодати. Если бы ты за дела спас меня, это не было бы благодатью и даром, но скорее долгом. Истинно так, богаты состраданием и неизреченны в милости, ибо ты сказал, о Христос мой, верующий меня будет жить и не увидеть смерти вовеки. Если же вера в тебя спасает потерявших надежду, то вот я верую, спаси меня, ибо ты Бог мой и Создатель. Да вменится же мне вера вместо дел, Боже мой, ибо не найдешь ты никаких дел, оправдывающих меня. Но вместо всех дел да будет довольна вера моей. Пусть она отвечает, пусть она оправдает меня, пусть она соделает меня участником славы твоей вечной. Да не похитит же меня сатана, и да не похвалится тем, что уторг меня твоей Слово Божие, руки и защиты. Но хочу ли или не хочу, спаси меня, Христос Спаситель мой. Скорее приди ко мне на помощь, поспеши, я погибаю. Ты, Бог мой, а чрево матери моей, сподоби меня, Господи, ныне возлюбить Тебя, как я возлюбил некогда тот самый грех, и вновь послужить Тебе без ленности, как я прежде работал на сатана-блестителя. Буду же прежде всего служить Тебе, Господу и Богу моему, Иисусу Христу, во все дни жизни моей, ныне всегда и во веки веков. Аминь. Аминь. Святой ангел, поставленный блюсти мою бедную душу и несчастную жизнь, не оставь меня грешного и не отступи от меня за невоздержанность мою. Не дай возможности злому демону
Почините меня себе посредством этого смертного тела. Возьми крепко несчастную и опустившуюся мою руку и выведи меня на путь спасения. О, святой ангел Божий, хранитель и покровитель бедному души и тела, прости мне все, чем я оскорбил тебя во все дни моей жизни. Если я чем согрешил прошедшую ночь, защити меня в настоящий день и сохрани меня от всякого искушения вражеского, чтобы мне не прогневать Бога никаким грехом. И молись за меня ко Господу, чтобы Он утвердил меня в страхе своем и соделал меня рабом, достойным своей милости. Аминь. Аминь. Пресвятая Владычица, моя Богородица, святыми Твоими и всесильными мольбами, отгони от меня ничтожного, несчастного раба Твоего, уныние, забвение, неразумие, нерадение, и скверное, лукавое, и худное помышление от несчастного моего сердца, и от помраченного ума моего, и погаси пламя страстей моих, ибо я нищ и слаб. Избавь меня от многих губительных воспоминаний и намерений и освободи от всякого злого воздействия, ибо Ты благословен от всех родов, и Твое пречестное имя славится